Не свезло глупому парню, вновь индейцев повстречал. Вождь увидел беглеца, притащите его, сказал. Ух ты, папа, это ты! Ах ты, падла, получи! Ты ответишь мне за все. Что-то мне нехорошо! Он опять нас обманул! Лови, пока не ускользнул. Парень побежал на берег и на лодке стартанул. Нифига себе, я спасся, но проблем еще гора. Надо бы придумать способ тачку вытащить со дна.